Привет, Димон! Привет, Жека! Давай, все там у тебя. Даю! Слушай, у нас подарки, подарки. Для тебя, лично для тебя. Значит, спасибо. Смотри. Постельное белье Лилит, чтобы тебе было удобненько. Далее, робокот, чтобы он ловил твоих мышей. Вот такая штука, смотри. Неплохо. Да. Ты что? Это тебе робокот, и знай, что благодаря компании Dixie Center таким робопитомцем может обзавестись каждый ребенок. Неплохо. Да, ну и теперь. Тваринка є, білизна є, час подумати про квартиру. Тим більше тепер забронювати квартиру в новобудові так само легко, як столик в ресторані. Домрія перевіряє в забудовників точну кількість квартир, доступних для продажу. Тепер покупці можуть не тільки швидко обрати квартиру в новобудові, а й забронювати її онлайн. Все? Все! Іди! Ура! Любимий город, встречайте! Фестиваль рыжий! Фестиваль, на который ты приходишь рыжий, а уходишь синий. Да, да, все, понеслась ирландская шуточка. Давай, Андрюха, что-нибудь про Дублин пошутим. Дублин. Да. Дублин. Тюблин. Сейчас. Дублин. Да, блин! Ну ничего, первый Дублин комом. Приветствуем вас на фестивале рыжий! Приветствуем вас на фестивале рыжий! Фу! Ты не рыжий. Да. Я не рыжий. Но я могу сыграть рыжего. Ну давай. Снегири герои, погляди. Да, я не рыжий, но я могу сыграть рыжего. Словно капля крови на груди. Рыжий — это вообще моя тема, темка моя рыжий. Стас, ну ты вообще не подходишь к нашему фестивалю. Я знал. Я знал, что это придется решать. Вот таким вот ирландским методом. Иди сюда, сюда иди. По углам. Так, по давай, давай, давай. На раз, два, три, да? Давай. Раз, два, три. Раз, два, три. Попался. Верни, пожалуйста. Это мое. Пожалуйста, верни. Это мое. Что ты делаешь, Стасик? Стасик, ты не подходишь к нашему фестивалю, ты понимаешь? Да? Да. Тогда я ухаживать за Дорофея. Пацаны, здорово. А вы тут деда не видели? А ты кто? Я рыжий-рыжий, конопатый. И что дальше? А дальше песня! Фестиваль, фестиваль, в этот поздний час. Настоящий скандал среди рыжих масс. Это я все смешал, заморочил вас. Казанова снова заводит меня. Танец ночного огня. Я одинокий бродяга, львы Казанова. Номер. Ок. Ок. Номер ок. Давай. Вы не поверите, но рыжий тоже снимается в кино. Итак, представьте фильм ужаса. Hello. Anybody is here? Mom. Mom, is it you, Mom? Mom, I'm very scared, Mom.
Алло, мамочка, я вернулась с английского. Тут папа пьяненький. Пожалуйста, не отпускай меня больше, мама. Представьте, пожар, бабушка и рыжий котик. Хату спалив, сволочь така, що ти наробив, гада? Я одинокий бродяга любви Казанова. Вечний любовник, вечний злодей, серцеєд. О, добрий вечір. Но соблазнять не устану я снова и снова. Так и останусь, бродяга, один Казанова. Мужики, где дед? Сзади. Ты что, орешь с меня? Нет, где сзади, дед? Сзади, сзади. Короче, пацаны, давайте договоримся так. Если дед объявится, вы меня наберете. Куда набрать? Вот мой телефон. Ребята, надо спрятаться, потому что это сумасшедший с лопаты. Что, спрятаться надо? Да. Что? Ну, я не знаю. Ну, спрячься за кресло Дорофеевой. Дорофеева. Надя, ну почему ты не отвечаешь на мои картинки в Вайбере? Нет, я понимаю, что ты игнорируешь мои любовные послания, но на церковные праздники. Ну будь добра, ну хотя бы смайлик. Воистину воскрес. Я одинокий бродяга любви Казанова. Вечный любовник и вечный злодей сердцеед. Но соблазнять не устану я снова. Бродяга один Казанова. Да что происходит, я не могу понять, а? О-хо. А я понимаю. Это зарождается фестиваль рыжих в Украине. Стас. Я тебя разочарую, но если он даже будет в Украине, ты на него не попадешь. Обидно. Мы бессмысленные жизни, апологеты. Грустные люди голубой планеты. Мы безумно мечемся в поисках смысла, но проклятие грусти над нами повисло. Но есть люди, несущие солнечный свет. Цвет волос их прекрасный в былинах воспет. О, Всевышний, попасть к ним ты мне разреши. Рыжий — это не цвет волос, а состояние души. Древнее пророчество сбылось. Рыжий, рыжий, конопатый, убил дедушку лопатой.
Ну и что мы хотели сказать этим выступлением? Ребята сыграли великолепно, а я, к сожалению, немножечко сплоховал, да. Положа руку на сердце, я отдаю все свои роли ребятам. С вами был любимый город. И хрен вам, а не роли. Спасибо. Любимый город и Стас Баклан!